Здравствуйте. Пока. Вы, а? вы, же малолетние еще, правильно? Ну, бля, 23 года. А, тогда не малолетние. Ну, тогда привет. все. Откуда сами? Астрахань. А с чего? Астрахань. А, вы, в смысле, специалисты по траху? Почти застан. город так называется. А, вот и господи. Я думал, это у вас юмор такой. Понял. Вы в армии служили в каких войсках? Ну и в полиции работаем. И сейчас в полиции работаете? Да. Уклонисты, значит, да? Почему уклонисты? По ну не знаю почему. У вас же бронь. Защищаем права. Блядь, людей. Скажут, скажут, надо ехать. Поедем. Так что? надо, пацаны. Надо. Давайте с Министерством оборудов. В каком звании? Лейтенант. Так ты офицер. Ну правда, это никак не трансполируется на воинские звания. Но если проявишь себя положительным образом, получишь офицерское и воинское звание. Я знаю. Если соответствующая должность будет. Что заканчивал, лейтенант? ВУЗ московский, имени Тикотя. Это какой-то у вас специальный э, милицейский вуз, да? Да. Честно, такого еще не слышал. наверное, из новых какой-то. А? Это какой-то из новых вузов, да? Не, не, это МВДшный что... А что же мне не знакомо? Я юрист, я э, имею 25-летний стаж, работаю в Белгородском городском военкомате юристом, начальником юридического отдела. Вы из Беларуси, да? Белгород это Белоруссия, по-твоему? А, Белгород. Полицейский. Белоруссия. Ты мне, мне ты мне смотри, это посягательство на территориальную целостность Российской Федерации. Не, не, мне показалось белорусский просто. Нет, город-герой Белгород. Да. Так что, солдатики, пойдем. Да, за Россию воевать. Конечно. Так нет, пока можно идти добровольно. Ну как тебе полицейскому не знать, к чему все идет? Ну как ты, человек, офицер. Не надо увольняться. Офи... Да, надо, надо рапорт писать, да. Ну, при но этом, при могу. этом смотри, сохраняются все твои зарплаты. Я знаю, но я пока не могу. Почему? У меня жена беременная. Ну я же сказал, уклонист. У меня жена беременна. Минут 15 беременная. Да нет, три месяца уже. Да ладно. Да. Небось, только что забалабенила ребенка. Не зря ж город Астрахань называется. Ладно, а какая полиция? Что делаете? Охрана общественного порядка, розыск. Ау, полиция. Полиция. Лейтенант. О, я думал, разъединила нас. Горюк, какая полиция, лейтенант? Не, не. Что? Полиция какая? В смысле какая? Ну, розыск, охрана общественного порядка. Эксперт криминалист. Ты их специалист, даже криминалист, нифига себе. Так тебе самое место в армии. Ну, серьезно, чего ты? Ну с такими да. с такими-то знаниями. Да. А друг твой полицейский? Оперуполномоченный уголовного розыска. Ну ты не интересен. Вот криминалист да, мне интересен. Хорошо. Молодец Шарапов, хорошо бегаешь. Маленько внимательности цены бы тебе не было. Ба, да это же знакомые мне лица. Маня. В общем, я вижу, Маня, мои разговоры на тебя не действуют. Ты все по-прежнему такая же попрыгунья стрекоза. Только учти, что лето красное ты уже пропела, так что придется тебе на 101 километр отправляться. Да, вот, Шарапов, довелось тебе поручкаться со знаменитой маленькой облигацией. Дамой приятной во всех отношениях, только работать не хочет. А напротив ведет антиобщественный образ жизни. Как ты меня за руку ловил, волчина позорный. Ну, Опер, знаешь, как у нас говорят, смелый, но тупой. Так и говорят. Так и говорят. Ну, так и говорят, я же говорю. Ты не обижайся, у нас просто так говорят. А криминалист мне интересен действительно. Ну, ну чего? Ну, ты же не попадешь на ноль. Сначала послужишь там несколько месяцев у меня, да? У тебя юридическое образование, ну нифига себе. Ну да. Мне такие надо. Ну, не знаю. Даже. Ну, блин, как я? Сейчас я пойду на ИСО, да? Ну, а как Монат. я? А как я? Я в своем возрасте как? Вот мне партия ты сказала вопрос? в 22-м году, в сентябре. В сентябре месяце. Я собрал манатки и поехал. Ну, жена беременная, я что могу поделать? Вот ты хитрый какой, а. Явно криминалист, сто процентов. Да нет, нет, я могу, типа, вопрос в том, что сейчас даже смерть там, ну, погибну, да, неважно в каких обстоятельствах, жену тоже бросать с ребенком как-то не хочу. Ну да, тут ты прав, тут, тут, тут еще погибнуть правильно надо, тут ты, конечно, прав. Тут лишь бы как не погибнешь, надо погибнуть в соответствии с нормами и инструкциями. Ну, Это ты прав. Без броника был, никаких выплат. Без каски был, никаких выплат. Без да, БО, я знаю. а? Я знаю. Я брата 10 дней назад похоронил старшую. А он тебя пошел как, по мобилизации или по контракту? По мобилизации. Что? У меня дядя сейчас в плену. Дядя в плену? Тоже по мобилизации? Сам пошел. По контракту пошел, да? Да. А где? Уже как в плену. А где в плен попал? На обмен сейчас не попадает, нет? На обмен три раза не попадал. 400 на 400 меняли, а поменяли 350 с той стороны и 400 с нашей стороны. А сейчас вот вроде как тысячу на тысячу меняют. Сейчас, да, тысячу на тысячу мы смотрели, вот ждем с мамой. Ждем? ждем. Уже. Ну, он попал в список? Пока не знаем, пока еще вообще ничего не известно, даже списки не кидают никуда. Слышишь, Ярик, а ты что, украинец, что ли? Кто? Ты. Я? Да. Нет, почему? Ну, Ярик Вакуленко. <свят> В Азаре, бомба. Жаль, что втекли. Жаль. <свят> В это <це> бомба. Дякую. <свят> Я побачил. От Гивнюк, а. <ріст> Друзі, допомагаємо армії. Допомагаємо українській армії. Будь ласка, посилання ви бачите піді мною. І дякую, що це робите. Не залишаєтесь байдужими. І дякую за підтримку каналу 100 гривень. Я побачив. Дякую. Це теж підтримка. За вікном грімить грім. Тому, друзі, не лякайтесь, це не артилерія. Саша Шарапов, мої вітання. Давненько у вас не було. Вазаря бомба, дякую.